Антоновское яблоко тугое надкусишь с хрустом и вернешься в детство. Там в бабушкином ласковом покое так просто отдохнуть и отогреться. Там мама, молода, рыжеволоса, танцует в платье лиственного цвета. На каверзные детские вопросы всегда находит верные ответы. Там дедушка красивый, старомоден, как пианино в теткиной гостиной, с драконами, свечами, а в комоде на дне секрет таится, детский, дивный. Три камешка из бабушкиной брошки, 17 звеньев желтенькой цепочки. Там в кукольной кроватке дремлет кошка, ленивая, в манишке и носочках. Там детский сад на зимние квартиры съезжает с летней загородной дачи. И все там мед, и молоко, и мира, и мелочи еще так много значит. Старое фото. Вот это море, а вот это мы. Обнажены, ленивы, живы, счастливы и не обожжены, пока не частыми касаниями той гибельной зимы, в которой комья мерзлой земли, и страх, и боль, и сумрак одиночества. А здесь мы только имена и отчество когда-то там, в немыслимой дали. Не тяготясь жарой и наготой, мы молоды, так безнадежно молоды. А море дышит зноем, а не холодом, пока еще не нами обжитой блистает мир, не ведающий тьмы. Желания не все еще, иллюзии не все еще развенчаны. И мы лежим, нагие и беспечные. Вот это море, а вот это мы.